Am intrat în programul ăsta de recuperare și pentru prima oară în viața mea am început să mă rog la Dumnezeu, am început să citesc din Biblie și am aflat că am nevoie de mântuire, am aflat că am nevoie ca păcatele mele să fie iertate, pentru că de asta depinde mai departe ce se va întâmpla cu mine și unde îmi voi petrece mântuirea. Iar pentru asta trebuie să cred în jertfa Domnului Iisus de pe cruce și trebuie să las pe El să fie conducătorul vieții mele. Și am făcut lucrul ăsta. Am zis, Doamne, te rog, ajută-mă, fii Tu, ia Tu viața mea și schimbă-o, pentru că eu nu mai pot. Eu am încercat tot ce era omenește posibil și n-am reușit. De fiecare dată am eșuat. Te rog, ia Tu viața mea și schimbă-o dacă poți. În momentul ăla Dumnezeu a început să lucreze, să mă transforme, mi-a schimbat viața, mi-a schimbat caracterul, mi-a schimbat principiile, mi-a schimbat tot. Prin cuvântul Său, prin rugăciunile pe care le-am făcut și Dumnezeu, vă spun, mi-a dat o viață nouă. Mi-a restaurat relația cu prietenii mei, cu familia mea. Mai mult decât atât, am terminat programul de recuperare de acolo, am mai făcut o perioadă de un an de zile de pregătire și acum lucrez la organizația asta și încerc la rândul meu să ajut alți tineri care au probleme de genul celor care le-am avut și eu altă dată. Nu știu, am 2 ani jumate. De când m-am lăsat de droguri, de când Dumnezeu m-a eliberat prin puterea Lui din dependența de droguri și mai mult decât atât, țigări și multe alte lucruri rele care erau în viața mea la vremea respectivă. Însă dacă ar fi un lucru să spun, care l-am învățat în acești ani de zile de când m-am întors la Dumnezeu, este că la Dumnezeu toate lucrurile sunt cu putință. Și Biblia spune că ce este cu neputință la oameni este cu putință la Dumnezeu, pentru că la Dumnezeu toate lucrurile sunt cu putință. Vă spun, cred lucrul ăsta din toată inima mea și mai mult decât orice cred asta datorită a ceea ce s-a întâmplat cu mine și cu viața mea. Pentru mine este o minune că sunt astăzi aici și pot să vă vorbesc despre lucrurile astea, pentru că nimeni nu mai credea. Prietenii nu credeau că o să mai fiu vreodată un om normal. Familia mea nu credea că o să mai am vreodată șansa să fiu un om normal. Până și eu mă resemnasem cu ideea că sunt un drogat și o să mor un drogat și că nu mai există nicio șansă pentru mine. Însă Dumnezeu a avut milă și îndurare, Dumnezeu a intervenit și Dumnezeu m-a salvat și mi-a dat o viață nouă. Mă rog ca fiecare dintre voi să-L căutați pe Dumnezeu și pentru aceia care căutați răspunsuri la întrebările vieții, căutați-le la Dumnezeu, pentru că El este singurul care poate să ne ajute. Добрый вечер всем вам, мир Божий. У каждого из нас, если мы прожили некоторые годы, есть свое личное свидетельство. Родился я в верующей семье. Мои родители были христиане веры евангельской или пятидесятники. Мой отец в 17 лет, будучи молодым юношей, покаялся и принял Иисуса Христа в свое сердце. Его отец и мать сказали ему: «Ты опозорил наше семейство, тебе нету места среди нас. Уходи из дому, или ты должен оставить твою веру и стать таким, как мы, или же остаться таким, как мы». Они были уважаемыми родителями, они были уважаемыми и знатными в той местности, где они были. Но в своем юношеском сердце мой отец сказал: «Я останусь с Иисусом». Они не поняли, как это может быть и кто такой Иисус, что Он превзошел даже родительское сердце и родительскую заботу. Они сказали тогда: «Ты нам не сын и можешь уходить». Он ушел. Нет, но он не ушел на улицы Бухареста или Кишинева для того, чтобы там начать новую жизнь где-то по улицам. Он ушел. И некоторые верующие, которые были там в то время, в том месте, сказали ему: «Ты молись о своих родителях, и все, что можешь, доброе делай им, и Бог совершит чудо». Он не понимал, как это делать, но зная, что сделал Бог для него, он решил ночью приходить домой, заходил в сарай, ложился в ясли, где корова была. Рано утречком вставал, доил корову, чистил в сарае, оставлял молоко и уходил на работу. И продолжал он это в течение 3 месяцев. Через 3 месяца его мать говорит его отцу: «С нашим сыном что-то произошло, и нам нужно разобраться, что с ним произошло». Они пригласили его домой для того, чтобы узнать, что с ним произошло. И они задали ему вопрос: «Что произошло с тобой? Когда ты жил в нашем доме,
когда ты кушал у нас, когда ты спал в постели, в теплой комнате и ни о чем не заботился, время от времени мы просили тебя, чтобы ты пошел доить корову и почистить сарае, и ты не хотел этого делать. Теперь же мы тебя выгнали, а ты делаешь это. Что произошло? Он не мог объяснить и сказать, что произошло. Он сказал одно единственное. Иисус стал эталоном моей жизни. И теперь я хочу быть как Иисус. Они увидели, что он стал другим человеком. Они сказали, хорошо, хотя мы всего не понимаем, но оставайся жить в доме. И он остался. Через год его мать встретилась с этим Иисусом и приняла его в свое сердце. Через 3 года его отец принял Иисуса в свое сердце. А мой отец женился на христианке, и таким образом начали рождаться у них дети. И я очень благодарен тому, что свою жизнь и свое следование за Господом в нашей семье выпало на моих родителей. Но при всем этом мы жили в семье, и родители мои учили нас. У меня 5 братьев, и они учили нас. Никогда не обманывайте, это грех. Никогда не воруйте, это грех. Слушайтесь, уважайте старших, любите делать добро, помогайте тем, кто в нужде, молитесь, ходите на собрание. В то время на собрание не было популярно ходить. Это было давнее время коммунистического правления, атеистического режима, когда везде провозглашали «нету Бога». Но при всем этом в доме нашем родители говорили о Боге. Время от времени читали из Библии, которой у нас в доме не было, и приходилось где-то одалживать ее. Мы очень благодарны Богу за то, что сегодня в каждом доме имеется возможность иметь Библию, за что мы очень благодарны. И время от времени родители говорили о том, чтобы мы читали Библию, чтобы мы изучали стихи наизусть, которые мы переписывали вручную, песни, которые мы переписывали и пели в домах наших, переписывали вручную и пели во славу Господа. И таким образом нас воспитывали. Нет, это было родительское воспитание, но не было светским воспитанием. Потому что, когда я пошел в школе мне сказали совершенно другое. Бога нет. В Бога верят отсталые, темные, только старики и старушки, которых жизнь уже подходит к концу, а мы создадим светлое общество, будущее, которое мы построим, и оно будет без Бога. В юношеском сердце своем, молодом, в детском возрасте, я внимал всему этому и думал, возможно, это правда. Мне говорили учителя в школе, потому что я был один верующий в своем классе. Ты не слушайся твоих родителей. Ты слушай то, что мы тебе говорим. Я приходил домой и задавал вопрос родителям, и в действительности это было так. Моя мама закончила 1 класс, и это было при румынской власти здесь. Мой отец закончил 3 класса. Ну что им было до директора школы, который закончил 2 университета и был соседом нашим? Что от этого? Что было им по сравнению с учителями, которые знали физику, химию, математику, которые хорошо разбирались в обществоведении, в истории? Что этого? Я приходил домой и говорил родителям, «Мама, папа, вы, наверное, заблудились». Вы, наверное, что-то не то говорите нам. Они ничего не могли сказать. Они говорили все Богу. И они молились и говорили, Господи, сохрани наших детей в Твоих руках.